Россия и Польша исторически имеют крайне непростые отношения. В средние века русские князья и польские короли боролись за контроль над Галицией, затем Галицко-Волынское княжество стало частью польских земель. В XVI-XVII веках Россия и Речь Посполитая несколько раз сталкивались между собой. Сначала польские короли пытались воспользоваться смутой в России и захватить русский трон, обратить страну в католичество. Затем обе державы воевали друг с другом за украинские земли. Противостояние имело и религиозный характер. Россия оставалась оплотом православия, в то время как католическая Польша насаждала на Украине и в Белоруссии униатство. В XVIII веке Российская империя стала одной из ведущих держав Европы и участвовала в разделе земель Речи Посполитой. В состав России вошли все земли бывшего Великого княжества Литовского, а после 1815-го и исконно польские территории, где было создано царство польское. Пруссия присоединила Данцигский коридор и Познань, а Австрия – Галицию, где было создано одноименное королевство. Габсбурги поощряли местную греко-католическую митрополию и содействовали развитию украинского национализма, имевшего явный антироссийский характер. Новая глава в истории отношений России и Польши началась с падением Российской, Германской и Австро-Венгерской империи в 1917-18 годах. В России установилась советская власть, шла гражданская война между коммунистами и их противниками. Польша же стремилась стать лидером Восточной Европы и потому вступила в войну с РСФСР. Предлагаю сегодня более подробно разобрать советско-польскую войну 1919-21 годов, ее причины, ход и долгосрочные последствия. Прежде чем продолжить, хотел бы порекомендовать вам канал Яна Огнева. На канале разбирается неизвестная история, межвоенный период, диктатуры и режимы, про которые мало что известно. Видео подробно разбирается дипломатический аспект, что интересно, без сухих цифр. Подписывайтесь, ссылка в описании. В комментариях не забудьте указать, что вы от исторической империи. Поддержать мой проект вы можете на Бусти. Всего за 50 рублей в месяц вы получите доступ к постам, роликам и статьям, которых нет на YouTube-канале «Историческая империя». Все ссылки в описании. Восстановленная в 1918 году Польша желала вернуть дораздельные границы 1772 года. Начальник польского государства, бывший социалист-революционер Юзеф Пилсудский, предлагал создание конфедерации Междуморья для установления польского господства в Восточной Европе, создание противовеса влиянию Франции в регионе, а также сдерживание реваншизма Германии и Советской России. После падения Германской империи Москва денонсировала положение Брест-Литовского мира, по которому лишалась контроля над Прибалтикой, Белоруссией, Украиной и Закавказьем. Ранее большевики признали независимость Финляндии и Польши, территорию которой русская армия не контролировала с 1915 года. Красная армия начала продвижение на запад вслед за отступавшими германскими войсками. К 19 февраля 19 года она контролировала большую часть Латвии, а также половину территории Литвы и Белоруссии. 27 февраля большевики создали Литовско-Белорусскую Советскую Социалистическую Республику. Одновременно Пилсудский, не желая упустить возможность вернуть так называемые Восточные Кресы в состав Польши, направил свои армии на восток. 1 января 19 года по его указанию польские части заняли Вильно, однако уже через 5 дней были выбиты красноармейцами. Пользуясь тем, что Красная армия была занята борьбой с белыми в Сибири, на севере и юге России, Польша захватила Вильно, земли Белоруссии и Галицию, которую ранее контролировала Западноукраинская Народная Республика. Галицию поляки считали исторически своей территорией. Польские правители носили титул короля Руси. Именно в галицкой столице Львове король польский и великий князь литовский Ян Казимир принес свои знаменитые обеты Богоматери. 22 апреля 1919 года Йозеф Пилсудский выпустил воззвание к жителям Литовской Республики с призывом восстановить Речь Посполитую обоих народов и изъявил готовность к решению вопроса о принадлежности территорий бывшего Великого княжества Литовского. Тем самым он желал перехватить и инициативу в национальном вопросе у большевиков. Одновременно был создан Комитет обороны Восточных Кресов, под патронатом которого формировалась литовско-белорусская дивизия. Правда, большого впечатления на литовскую общественность этот манифест Пилсудского не произвел, а страны Антанты и вовсе позднее согласились лишь на отторжение Виленского края от Литовской Республики с его переходом к Польше, что, разумеется, вызвало протесты Каунаса. Своими действиями поляки лишь настроили литовское правительство против себя. Не в последнюю очередь из-за этого Литва пропускала советские войска через свою территорию в обмен на передачу Виленщины и Гродненщины
Свободниччины после их занятия РСФСР. Большой рассказ про другую Литву, Срединную, которая возникла по ходу этих событий, вы сможете послушать у нас на канале Лев Санмарко и Аттила. Ссылка вас ждет в правом углу, ну или в закрепленном комментарии. Пилсудский не стал оказывать поддержку Деникину в его наступлении на Москву, поскольку польского диктатора вполне устраивала победа в гражданской войне большевиков с их признанием права народов на самоопределение. Белые же стремились к восстановлению единой и неделимой России. К тому же, на наш взгляд, Пилсудский благодаря большевикам укреплял свой авторитет в Европе и заставлял западных союзников оказывать военную и экономическую помощь Польше. Вряд ли бы она могла на нее рассчитывать в случае победы в гражданской войне в России белых, которые, в отличие от красных, имели международное признание странами Антанты. Переговоры между Деникиным и главой польской делегации генералом Александром Корницким зашли в тупик, поскольку Деникин не был готов признать суверенитет Польши и призывал последнюю передать России Подолье и Волынь. Любопытно, что одновременно польские политики вели работу по созданию так называемого Российского национального комитета. Правительство демократической России, которое по замыслу Варшавы признало бы независимость как самой Польши, так и Украины. Уже после разгрома войск Деникина Пилсудский дал добро на создание в Польше из числа русских военнопленных Третьей русской армии, номинально подчинявшейся генералу Врангелю, который был федералистом и склонялся к компромиссу с Польшей. Варшава установила с Украиной союзнические отношения, поскольку диктатор УНР Семен Петлюра не желал захвата большевиками украинских земель, а добиться от них признания своего режима так и не смог. В апреле 1920 года правительство Польши и Украинской Народной Республики заключили военное соглашение, по которому поляки направляли своих офицеров в оперативные штабы украинской армии, а украинцы обязались поставить Польше продовольственные товары, как в свое время правительство украинской державы снабжало продовольствием немецких оккупантов. 24 апреля войско польское и армия УНР начали наступление на Киев, который был взят 7 мая. Пилсудский выступил с обращением к украинцам, в котором обещал содействовать восстановлению государственных органов Украины и наведению порядка в стране. 9 мая на Киевском Крещетике прошел совместный польско-украинский парад. Из-за опасений того, что население воспримет присутствие польских войск как оккупацию, было выпущено постановление вывешивать на административных зданиях Киева только украинские флаги. Критическое положение на фронтах заставило советское руководство обратиться к офицерам еще не разгромленной армии Врангеля с призывом вступать в Красную армию для спасения Отечества от внешних врагов. Обращение выпустил в прошлом знаменитый генерал кавалерии Алексей Алексеевич Брусилов, один из соавторов плана наступления на Галиции в 16 году, которое едва не поставило Австро-Венгрию на грань поражения в Первой мировой войне. Сам Брусилов не желал участвовать в гражданской войне и позиционировал себя как беспартийного, но считал своим долгом помочь родине в критический час ее истории. На принципиальных противников советской власти обращение Брусилова не произвело должного эффекта, они восприняли данный шаг генерала как предательство. Боевые действия шли на огромном фронте и пространстве, что затем сыграет злую шутку как с поляками, так и с красными. Польские части растянули свои линии снабжения, устали от постоянных маршей. В то же время красные, оттеснившие белых в Крым и на Дальний Восток, были готовы нанести удар на Западе. В распоряжение Юго-Западного фронта 12-я и 14-я армии перешла переброшенная с Кавказа первая конная армия Семена Михайловича Буденного, будущего маршала Советского Союза и участника Великой Отечественной войны. Западным фронтом 15-я и 16-я армии руководил талантливый молодой военачальник, также будущий советский маршал Михаил Николаевич Тухачевский. Против него были сосредоточены польский Юго-Восточный фронт 3-я и 6-я армии под командованием Рыцмиглы, войска УНР и Восточный фронт генерала Халера. Юго-Западный фронт отразил попытку польского удара возле Киева, после чего 5 июня обошел город с фланга и заставил поляков отступать под угрозой окружения. На плечах отходившего противника Юго-Западный фронт продолжил наступление и вышел к Ровно. На севере положение для поляков также было тяжелым. 11 июля им пришлось оставить Минск, а через 3 дня РККА заняла Вильно. 15 июля 2020 года в Галиции была создана Советская Социалистическая Республика. 26 июля Красная Армия взяла Белосток, где был создан Польский революционный комитет правительства Советской Польши. Во главе комитета стояли видные польские коммунисты, такие как Юлиан Мархлевский и Феликс Дзержинский, руководивший советскими ЧК. Британский министр иностранных дел лорд Керзан предложил обеим сторонам прекратить боевые действия и признать в качестве государственной границы линию, лежащую к западу от этнических белорусских и украинских земель. Поляки согласились с предложением Керзана, поскольку стремились уже любой ценой
остановить советское наступление. Ленин, Троцкий и большинство членов правительства высказались за продолжение войны. Впечатлившись успехами РККА, советское руководство поверило в перспективу масштабной революции в Европе, которая по его замыслу должна была начаться в Польше. Коммунистические восстания 19 года в Германии и Венгрии были подавлены, однако Ленин продолжал возлагать большие надежды на немецкий пролетариат и требовал как можно быстрее захватить Варшаву и выйти к границе с Германией. Он отверг ультиматум Керзена и дал указание готовить планы штурма польской столицы, который должен был начаться не позднее 12 августа. Несмотря на поражение коммунистов в Германии, в составе Красной армии против Польши в августе 1920 года сражалось 20 тысяч немецких солдат и 80 тысяч участников движения «Спартака», ранее боровшегося за власть в Германии. Советская Россия выражала готовность признать немецкие притязания в отношении Познани и Данцигского коридора, который Германия была вынуждена уступить Польше. Того же генерал Эрих Людендорф требовал и от Антанты, выражая при том готовность выставить армию, направленную против большевиков. Накануне войны с Советской Россией Польша совершенно испортила отношения с Чехословакией, вступив с ней в войну из-за Тишинской области. Прага заблокировала попытку Венгрии, где уже правил адмирал Миклош Хорти, оказать военную помощь полякам. В итоге той пришлось поставлять боеприпасы через территорию Румынии, с которой сама Венгрия не так давно находилась в состоянии войны. Варшава и Львов были ключевыми целями советского командования. В партийном руководстве и командовании РККА шли ожесточенные споры о том, какое направление следует выбрать в качестве главного. Ко всему прочему, главком Западного фронта Тухачевский вынужден был иметь в виду Данциг, откуда Польша получала военные поставки, производимые Францией и США. Линия фронта была крайне растянута, солдаты были измотаны бесконечными маршами и боями. Наступление Юго-Западного фронта Егорова сдерживали войска Польского Южного фронта. Попытки РККА взять Львов столкнулись с ожесточенным сопротивлением поляков и частей армии УНР. Сталин настаивал на взятии города и отказывался выделить часть сил Юго-Западного фронта, которые были необходимы для решающего удара по Варшаве. Среди историков есть мнение о том, что будущий вождь народов был принципиальным противником захвата исконно польских территорий и, судя по его дальнейшей доктрине, построение социализма в отдельно взятой стране не разделял стремлений Троцкого к мировой революции. Желая как можно быстрее взять польскую столицу, 10 августа Тухачевский издал директиву о наступлении на Варшаву. Он хотел достичь сразу две цели – форсировать Вислу к северу от города, обходя его с фланга, и отрезать пути военных поставок Антанты из Данцига. Пилсудский же ожидал, что Тухачевский атакует Варшаву с востока. Под Брестом красноармейцы нашли приказ о контрударе поляков под Вепшем с подробной диспозицией войск. Главком РККА Сергей Каменев отмечал эту угрозу в разговорах с Тухачевским, но тот не придал ей значения, посчитав содержание находки дезинформацией. Благодаря усилиям математиков под руководством генерала Яна Ковалевского поляки взломали шифры радиосообщений белых и красных, что позволило польскому командованию получить достоверную информацию об оперативных замыслах противника. В частности, они перехватили сообщение о запланированном на 14 августа наступлении Красной армии на Варшаву. Поскольку командование РККА не приняло меры для прикрытия южного фланга сил Тухачевского, на стороне поляков появился фактор внезапности. По приказу Юзефа Халлера 5-я армия Сикорского, оборонявшая Модлин, ударила в стык между 3-й и 15-й советскими армиями. В ночь на 15 августа две польские дивизии нанесли удар по Радзимину во фланг 16-й армии. Одновременно из-под Львова были переброшены силы 3-й армии. 16 числа поляки ударили по ослабленной мазырской группе РККА, после чего планировали выход к шоссе Варшава-Брест, что ставило под угрозу окружение все советские войска в Польше. Одновременно на Владаву двигалась 3-я пехотная дивизия. Красная армия могла остановить наступление поляков только при своевременной переброске на усиление Западного фронта 12-й и 1-й конной армии состава Юго-Западного фронта. Однако Сталин до последнего сопротивлялся приказам Каменева, отмечая, что эти силы уже задействованы под Львовом, и вывести их никак не представляется возможным. Лишь 30 августа 1-я конная армия была переброшена на север, но к тому времени она лишь прикрывала отступление войск Западного фронта. Под натиском поляков Тухачевский отошел к рубежу рек Неман, Щара, Свилоч, где сумел стабилизировать линию фронта. Получив подкрепление, в том числе в лице возвращенных из Восточной Пруссии пленных, командующий Западного фронта разработал план наступления на Брест и Владаву. Поляки же планировали связать основные силы РККА в боях возле Гродно и Волковыска, а основной удар направить на Вильно и таким образом охватить с севера войска Западного фронта. 12 сентября
октября приказ Тухачевского о наступлении на Брест и Владаву был перехвачен польской радиоразведкой. Взяв Ковель, поляки заставили 4-ю, 12-ю и 14-ю армии отступать на восток. Пилсудский желал добить войска Западного фронта возле Новогрудка, однако усталость польских солдат не позволила развить успех. 12 октября они вошли в Минск и Молодечно. Части же Юго-Западного фронта все это время отходили к Житомиру и Киеву, оставив Ровно и Тернополь. Белорусы и украинцы не воспринимали поляков как освободителей. Большая их часть симпатизировала большевикам, которые одобряли экспроприацию панской собственности, в первую очередь земельной. Созданное поляками гражданское управление восточных земель занималось репрессиями против белорусского населения. Назначало на все административные посты помещиков, прикрывая это целями декоммунизации. Подавлялась и белорусская культура. В Минске поляки запретили ставить пьесы известного поэта Янки Купалы и Каруса Каганца. Пропольски настроенная часть политиков Белорусской Народной Республики выразила готовность сотрудничать с Пилсудским и ожидала от того, что тот даст согласие на становление независимости Беларуси. На стороне поляков сражался генерал Станислав Никодимович Булак-Балахович, который в ноябре 1920 года провозгласил себя, подобно Пилсудскому, начальником белорусского государства и объявил о суверенитете Белорусской Народной Республики. Он отказался признать легитимность польского правительства Уцкевича, базировавшегося в Варшаве. Под натиском Красной армии Булак-Балахович был вынужден отступить в Польшу, где и был интернирован. Пользуясь успехом, Пилсудский пожелал окончательно решить вопрос с Виленским краем, ранее переданным от Советской России к Литве. Поляки инсценировали мятеж генерала Люциана Желеговского, друга и соратника Пилсудского, и его литовско-белорусской дивизии. 9 октября в 14:15, преодолев сопротивление 7 пехотных батальонов и 3 эскадронов литовской армии, Желеговский вступил в Вильно и провозгласил о создании Срединной Литвы. Все это якобы вопреки приказу польского командования. Литовцы, разумеется, не могли оказать никакого реального сопротивления. А в марте 22 года Виленский край был присоединен Польшей. В ответ Литва разорвала дипломатические отношения и отказалась восстанавливать их вплоть до 1938 года. Польские историки оправдывали этот шаг тем, что Великое княжество Литовское никогда не было литовским в своей национальной основе, и обязано оно своим развитием было в том числе польским поселенцам, а также тем, что в Вильне на тот момент не было ни единого костела, где можно было бы встретить хоть что-то, связанное с литовской культурой. Вильна была одним из центров польской науки и культуры, а литвинское происхождение имели польский национальный герой Тадеуш Костюшка и даже сам Пилсудский, родившийся в семье богатых помещиков Виленской губернии. Литовская общественность крайне негативно восприняла отторжение Виленского края и отказывалась с этим мириться. Правительство было вынуждено обосноваться в Каунусе, втором крупнейшем городе Литвы. Среди литовцев распространился девиз «Боже, верни нам Вильнюс», а в каждом доме висела листовка с изображением Виленской башни Гедиминоса, символа литовской государственности. На польские аргументы об исторической принадлежности Виленского края литовцы отвечали тем, что Вильна и политические институты Великого княжества Литовского были созданы трудами литовцев и русских, но никак не поляков. Тут посмею вам еще раз напомнить, что отдельную большую историю про Срединную Литву можно посмотреть у нас на канале по ссылке где-то сверху справа. И не забывайте писать, что вы от History Empire. Рижский мирный договор 18 марта 1921 года прекратил состояние войны между Советской Россией и Польшей. Большевики согласились вернуть последние все научные и культурные ценности, вывезенные из Польши, начиная с 1772 года. Они также выплатили компенсацию Варшаве в 30 миллионов золотых рублей за вклад царства польского в экономическое развитие Российской империи и передали Польше имущество еще на 18 миллионов. Кроме того, Польша сняла с себя свою часть долговых обязательств бывшей Российской империи. По разным оценкам, в польский плен попало от 60 до 80 тысяч красноармейцев. Большая их часть погибла в польских концлагерях из-за ужасных условий. Формально в середине мая 19 года были приняты инструкции по обращению с пленными, определение их прав и обязанностей, рациона и норм питания. Однако фактически польская сторона их не соблюдала и не смогла предотвратить распространение в лагерях для военнопленных различных эпидемий. В советский период вопрос судьбы пленных красноармейцев долгое время не поднимался историографией из-за, в частности, союзнических отношений между СССР и Польской Народной Республикой. Ни одна из сторон не добилась изначально поставленных целей. Пилсудский потерпел поражение в деле создания Междуморья, поскольку немалая часть Беларуси
белорусского и украинского населения проявляло симпатии к большевикам, а новообразованные государства Восточной Европы не захотели жертвовать хотя бы частью своего суверенитета в угоду польским амбициям. Но и советское руководство также оказалось обмануто в своих ожиданиях. Польские рабочие и крестьяне поддержали свое национальное правительство и ожесточенно сражались против Красной армии. Та не успела выйти к границам с Германией и поддержать выступление немецкого пролетариата, на которое Ленин возлагал огромные надежды. Бойцы фрайкоров, состоявшие из ветеранов Первой мировой войны и националистов, восстановили порядок в стране. Поражение коммунистических революций в Германии, Польше, Финляндии, странах Балтии и Венгрии подорвало позиции и авторитет Троцкого. После прихода Сталина к власти тот был вынужден покинуть СССР, но в 1940 году был ликвидирован советской разведкой в Мексике. Свой отказ направить войска Юго-Западного фронта из-под Львова к Варшаве, что могло бы изменить ход войны, будущий отец народов объяснял в целом своим несогласием с началом войны с Польшей. В сталинские годы роль вождя в последней обходилась историками стороной по, разумеется, политическим причинам. Полонизация земель Западной Белоруссии и Украины, проводимая Варшавой, насаждение польского языка, униатство и римокатоличество осложняли отношения поляков как с украинцами и белорусами, так и с Советским Союзом. Страны, несмотря на подписание мирного договора, продолжали сохранять напряженные отношения друг с другом, составляли новые военные планы. Польша воспринимала себя как защитницу Европы от коммунизма. Советские же политики справедливо отмечали фашистский характер режима санации, установленного в Польше после 1926 года. Последняя продолжала иметь территориальные споры с Литвой, СССР, Германией и Чехословакией, что представляло угрозу безопасности и стабильности границ в Восточной Европе. В 1939-м Польша, опасаясь вторжения Красной армии, воспрепятствовала ее прохождению через свою территорию, которая была направлена на помощь Чехословакии, чьи земли аннексировала нацистская Германия. Итогом всех этих событий стали вторжение вермахта в Польшу 1 сентября 1939 года и последовавший затем поход РККА, направленный на защиту населения Западной Беларуси и Западной Украины.